Çal Tavşanın Kulübesi. Жили-были лиса да заяц. У лисы была избушка ледяная, а у зайца лубяная. Пришла весна красная, у лисы избушка растаяла, а у зайца стоит по себе. И решила лиса обмануть зайчика. Попросилась она переночевать, да его и выгнала. Идет зайчик, плачет, а навстречу ему воф-воф собака, воф-воф, почему ты, зайка, плачешь? Да как мне не плакать, была у меня избушка лубяная, а у лисы ледяная. Попросилась она ко мне переночевать, и меня и выгнала. Воп-воп, я зайчик-зайчик, я твоему горю помогу. Подожди, они к избушке, а собака как зарычит. Воп-воп, уходили со вон. А лиса с печи отвечает: сейчас как выскочу, как выпрыгну, полетят клочки во все стороны. Испугалась собака и убежала. Идет зайчик, плачет, а навстречу ему медведь. О чем, зайчик, плачешь? Да как мне не плакать, была у меня избушка лубяная, а у лисы ледяная. Попросилась она ко мне переночевать, ты меня и выгнала. Не плачь, зайчик, я твоему горю помогу. Подошли они к избушке, а медведь как заревет. Уходи, лиса, вон. А лиса с печи отвечает: сейчас как выскочу, как выпрыгну, полетят клочки во все стороны. Испугался медведь и убежал. Идет зайчик, плачет, а навстречу ему кукарьку, петух с косой. Кукарьку, почему ты, зайка, плачешь? Да как мне не плакать, была у меня избушка лубяная, а у лисы ледяная. Попросилась она ко мне переночевать, но меня выгнала. Кукарьку, не плачь, зайчик, я твоему горю помогу. Нет, не помочь, собака гнала, гнала, не выгнала. Медведь гнал, гнал, не выгнал, и ты не выгонишь. Кукарьку, нет, я выгоню. Подошли они к избушке, петух с сапогами как затопал, крыльями как захлопал и как закричит. Кукарьку, несу косу на плечи, хочу лесу посечи. Испугалась лиса и отвечает: уже обувайся. Петух второй раз сказал: кукарьку, несу косу на плечи, хочу лесу посечи. Лиса опять отвечает: уже одеваюсь. Петух второй раз сказал: кукарьку, несу косу на плечи, хочу лесу посечи. Лиса испугалась и убежала. А петух и зайцев стали жить, познавать, да добра наживать.